Здравствуйте, дорогие подписчики! Сегодня мы будем проходить первую главу хоррора «Метель». У меня 4%, и видео должно быть не коротким. Я ее уже проходил, и так что это будет нелегко. Алан. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. Игра, На улице была по-моему, она крутая даже. И я вам покажу еще, как открыть секретную концовку. Чтобы открыть секретную концовку, вам надо обязательно сохранить эти отмычки. Так, ищем молоток. Первый раз надо посмотреть здесь. И он там будет, возможно, это очень маленький процент, что он там будет. Так, цифры. Чтобы побыстрее было,